Думаю, все настроены, каждый понимает, что это такое, поэтому не до настроения, не до оценки такого вообще об этом не может быть и речи абсолютно. Главное, чтобы не было такой огонь, да, чтобы не перегорели, что там переволновались или что-то такое. Ходить, показывать свою игру, максимально стараться, биться будет хорошо. Единственное, что, время это 20-30, наверное, какое-то нестандартное да, для игр вообще. Даже в Украине мы там играем самое рано, это 2 часа дня. 1230 немножко рановато, но обе команды в одинаковых условиях. В, Доми... в Доминикане вообще ночь будет в это время, поэтому надеюсь, что... Не могу сказать, что это будет минусом кому-то, нам, им, все в одинаковых условиях, поэтому... Но я думаю, еще больше узнаем. Сейчас знаем в принципе, сильные стороны все команды. Единственное, что нужно еще э, более э, детально изучить каждого исполнителя, да, чтобы знать сильные и слабые стороны, чем рисковать, что давать, делать человеку, чем чего лишать. Поэтому немножко еще индивидуально. больше узнаем о людях именно индивидуально, а о команде уже, в принципе, все знаем. Командную игру смотрели, видели, разбирали. Осталось только индивидуальное качество. Нога еще поболеет немного прошлого раза. Так сейчас, как типа сказал тренер, бережет, если нам будет замена. Вот. Сегодня так побегал вначале и потом уже не играл там в контакте такое. Так сейчас пока будем перед играми без и нормально. Будем бегать.